Это у меня машина хорошо с автозапуском, как говорится. Холодно, -2, друзья. Доброе утро. Здравствуй, страна. Суббота. Но в любом случае я сегодня петь не буду. Антибиотики пью. Все ваши рекомендации выполняю. Сейчас поеду получать на Озон новый небулайзер, тот, который непосредственно ультразвуковой, потому что компрессорный небулайзер, это по зайцам шмаляют, наверное. Компрессорный небулайзер, я уже стал профессором по ним, практически прочитав, он хорош для всех лекарств, в том числе и для антибиотиков, кто применяет. А ультразвуковой он расщепляет, еще делает мелкодисперсионную туман, такой дисперсионный, мелкодисперсионный туман делает. И, в общем, он это делает лучше, но это не всегда полезно. То есть антибиотики, допустим, в нем применять нельзя. Но я и не применяю, в основном только муколитические вот эти вот амбробены. Помогает ингаляция. Там один доктор есть такой, Комаровский, который говорит, что, ну и другой тоже лор-врач, что якобы ультразвуковые не рекомендуется применять при инфекции и простуде верхних дыхательных путей, вот где трахеит, фарингит, потому что его состав, вот этот мелкодисперсионный туман от ультразвукового, он достигает нижнего слоя легких. И это не всегда нужно их вентилировать, потому что это только при пневмонии или при ковиде, там, когда возникает пневмония, только тогда он очень эффективен. Ну, в любом случае, я рад, что у нас это устройство появилось. Я вам его потом покажу. Вот. И потому что у нас есть и компрессорный, но только надо будет купить новый шланчик. Я увидел, что на Озоне он есть, 560 рублей он стоит, этот шланчик новый. А так у нас есть два вида небулайзеров. И компрессорный, и будет сейчас ультразвуковой. Ну и потом, что-то мне так не слишком верится в то, что там такая прям это от него не польза от ультразвукового, потому что все вы знаете, что есть домашние увлажнители ультразвуковые, поэтому они работают, и никто не парится в этом отношении. Все нормально. Ладно, поеду. Вот первая наша обновка. Это лампа, аромалампа. Туда заливается вода, я из осмоса заливаю. Добавляется несколько капель, там 4-5, ну, эфирных масел, в частности эвкалипт. И вот она вот так вот работает. Ну, практически бесшумно, чуть-чуть освещается. И дает запах по всей комнате. Во-первых, это антисептик эвкалипт. Вот такая вот лампа. Так, а небулайзер вот работает вот так вот, ребята. На аккумуляторах ультразвуковой. Вот такая вот штучка. Очень удобно. Сейчас там минеральная вода залита. А вообще я туда лекарство сегодня вот буду вечером заливать. Так что вот такая штучка. Тихий абсолютно. Не выливается ничего. В любом положении работает. Хоть таком, хоть лежачем, хоть каком. Здравствуй, страна. У нас пасмурно и идет дождь. А я вышел погулять. Сегодня воскресенье. Вы знаете, сегодня первую ночь, когда я нормально поспал. То есть не было сипения. И уже утром так нормально. Все так, немножко кашель такой. Я небулайзером, конечно. И потом я, наверное, слишком часто употреблял вот этот сосательные таблетки для разжижения мокроты. Поэтому не надо этим часто пользоваться. Я решил для себя, что это... Небулайзера одного хватит, не надо больше. Мне надо за эту неделю поправиться, чтобы кашель ушел уже до конца. За эти 3-4 дня максимум, чтобы кашля не было.
А так все нормально. И, конечно, надо прогуливаться, дышать свежим воздухом. Это тоже ингаляция. Дождь прошел. Уже сегодня какое? 25 декабря. Такая роса на проводе. И капли дождя редкие. Ну, вообще, все эти 2 дня, 3, будет дождь. И плюсовая температура, слава богу. Вода появилась, теперь подливать не надо. Корыто наполнено у кур. Подходить туда не хочу, так как там есть вода, просто там грязь. Не хочется подходить. Куры своими башмаками грязными вот так вот ходят, потом приходят, несут яйцо. И яйцо, естественно, мажется. Потому что они своими лапами его грязнят. А грязь липкая. Кстати, они вот лучше едят зерно, когда оно влажное. Петух возмущается. Хорошо курам. Погода в самый раз. Не холодно. Градуса 4 тепла. Здесь вот вода льется, поэтому блоки. Но газоблок, он обладает адгезией такой, что он в себя принимает воду, но также ее отдает хорошо. Поэтому, когда придет теплое время, он полностью отдаст воду. Это ему не страшно. Ну, конечно, лучше бы достроить это дело. Тем более газоблок сейчас подешевел. Но пока отложим до весны. Да, в огороде сейчас грязь липкая. Пройти туда будет сложно. Вот я вот интересуюсь, вот деревья, получается, они же ведь растут даже сейчас, по сути дела, да? Вот так бы они ушли в спячку, но в любом случае они все равно растут. Потому что погода такая, что внутри дерева наверняка существуют какие-то процессы при такой температуре. Ну, корни точно там питаются хорошо. Не так зимуют, как вот по России, где морозы. Полная тишина, штиль. Ветра нет вообще. Даже 1 метра в секунду нету. Такое здесь бывает крайне редко, чтобы был штиль. А это, друзья, уже понедельник. Я уже сегодня съездил и к Нате с Володей. Но кашель у меня остался пока что еще. Никуда уж не деться. Еще покашлю, может быть, дня 3. И все будет хорошо. Но у нас, как всегда, пасмурно. И сыро. Ладно, друзья. До встречи в следующем ролике.